От хронического цистита что можно? Очень хороший вопрос. Что можно от хронического цистита? Сейчас вам задам несколько вариантов. Несколько вариаций данного направления, потому что, сами понимаете, цистит он не лечится быстро, не лечится быстро травами. Поэтому я вам сейчас зачитаю травяной сбор, который очень хорошо помогает от цистита. Чем больше лайков, тем больше зрителей. Друзья, постучите по экрану как следует. Давайте раскачаем этот прямой эфир. По поводу хронического цистита, что можно? Друзья, записывайте хороший травяной сбор. Давайте приготовьтесь и дайте мне отмашку, что вы готовы записывать травяной сбор от цистита. Я вам пока скажу так, что от цистита можно еще принимать цветы календулы и лист брусники. Заваривать и пить. От кист, что у вас есть, очистки кишечника, что есть. От кист кедровая живица на кедровом масле, настойка золотого уса. Кишечник, смотря от чего вы хотите его почистить. Ну что, готовы от хронического цистита травяной сбор записывать? Кишечник можете даже почистить самостоятельно. Берете чеснок из расчета одну чесночину, одну головку чеснока в день и съедаете ее в течение дня. Съедаете с едой хлеб, желательно бездрожжевой, ну и куриная грудка, то есть чтобы вот это все проходило, работало в кишечнике. За неделю такой терапии чесночной вы очистите свой организм и от паразитов, и от вообще всех застоев, которые там есть. Ну и само собой у вас этим самым очистится кровь. По циститу травяной сбор, поехали. Трава эхиноцеи, трава полпалы, трава подмаренника, трава зимолюбки, трава грушанки, трава чернобылинки, трава ярутки, трава иван-чая, трава железняка, листья боровой матки, цвет каштана, цвет татарника, цвет лопуха, цвет водосбора, корень кровохлебки, корень дягеля, корень лопуха, корень колгана и корень девисила. Все эти 19 трав, они берутся по 5 грамм. Травы, корни, цветы, все это берется по 5 грамм. Ну и само собой перемалывается и принимается из расчета 1 столовая ложка на пол-литра кипятка. Ночь в термосе настаиваете, в течение дня пьете. Как только вы вот это полученную массу пропьете, вы избавитесь от цистита. Ну и также, я же говорю, календула, лист брусники. Люди приходят и говорят: спасибо, мы избавились. Поэтому как бы смотрите, что вам ближе. Сейчас еще у меня здесь вкладка есть. От цистита я еще несколько рецептов записывал, которые именно люди пользовались раньше и очень давно.
как у меня сделать заказ, в шапке профиля контакты под фотографией. От хронического воспаления в организме, что посоветуете? Первым делом от хронического воспаления надо убрать все, что провоцирует воспаление. А это кофе, это разная синтетическая еда, это разные стимуляторы, это сладкое, это мясное, это этот самый алкоголь. Все вот это надо исключить. Плюс, что вы можете делать? Включить в свой рацион обязательно лук, обязательно чеснок, обязательно имбирь. То есть сегодня лук, завтра чеснок, послезавтра имбирь. Эти продукты снимают воспаление. Постоянно включать их в свой рацион. Это продукты очень хорошо снимающие воспаление. Что касаемо снятия воспалений из даров природы. Это настойка молочая паласа. Это календула. Календулу заваривать, пить. Это кедровая живица на кедровом масле. Это монастырский сбор из 16 трав. Тоже хорошо снимает воспаление. От фиброза легких настойка восковой моли отличное средство. Очень хорошо подходит всем. И взрослым, и детям. Настойка на личинках восковой моли. Она называется отличное средство. Кстати, курильский чай, он же лопчатка желтая, тоже от цистита хорошо помогает. Так, и вот я записывал еще некоторые моменты. Масло амаранта очень хорошо помогает от цистита. Измельченная кора березы из молодых веток залить стаканом кипятка и кипятить на слабом огне 10 минут. Час настаивается, процеживается. И в течение дня это все пьется небольшими глоточками, все это выпивается. Кстати, мята еще снимает воспаление. ВНЧ, что это можно пить? Я не знаю, что такое ВНЧ. Вот эти, знаете, аббревиатуры свои, оставьте их при себе. Такие, как обращаются, мне пишут ДД. Не здравствуйте, там, не добрый день, а ДД. Потом люди удивляются, почему я не отвечаю на сообщения. Я на такие сообщения даже не отвечаю. Ну, я ж не должен догадываться, что там, кто там имеет в виду. Зачем мне напрягать свой мозг, когда я могу лучше эту силу направить на то, чтобы помочь человеку, который задал вопрос грамотно. А иметь в виду могли много что. Масло абрикосовой косточки можно заказать, друзья. Масло абрикосовой косточки отличное средство. Во-первых, для очистки и укрепления сосудов. А во-вторых, это отличное средство так сказать, для получения организмом коллагена. То есть коллаген очень важен для ваших суставов, да. И вы, допустим, если кто-то там видели, может, там на спортивных аптеках или вот там спортивное питание, продаются всякие порошки, банка и там абрикоса, короче. Вот с абрикосовой косточки коллаген. Но в масле, принимая масло, он сразу как бы ваш организм его получает.
Добрый день. Эрозия шейки матки, фиброзная мастопатия, щитовидная железа, узлы. Подскажите, пожалуйста. Фиброзная щитовидная. Во-первых, настой колобчатки белой для щитовидной железы принимается. Обязательно настойка корня пиона на ночь надо приниматься, потому что заболевание щитовидной железы это уже истощенная нервная система. Для того, чтобы нервную систему хоть как-то вам подпитать и восстановить, принимайте настойку корня пиона на ночь. Ну и все, что касается вот это вот мастопатии, эндометрия и все прочее, принимайте кедровую живицу на кедровом масле. Как можно заказать? Я не нашла в своем городе. В шапке профиля вся необходимая информация для заказа, друзья. Анна Васильченко, 19, поделился трансляция. Анна, спасибо вам большое. Друзья, делитесь трансляциями, не жалейте лайков, ведь это то, что вы можете сделать для меня, поставить лайк, поделиться трансляцией, написать свой комментарий, а не просто спасибо, понимаете? То есть, получаете очень хорошую, полезную информацию. Так будьте добры что-то дать для этого, не будьте вы ворами. Я отправка с горячего ключа. Живу я то в горячем ключе, то в Горно-Алтайске, то есть, в зависимости от времени года, в зависимости от моего внутреннего расположения. Мумия Алтайская. Как заказать шапки, профили, сайт. На сайте можете это все и заказать. По поводу танзелита, настойкой пчелиного прополиса промываете носоглотку, ротоглотку. Капаете маслом цикламена. Вот у меня масло цикламена на абрикосовой косточке, экстракт цикламена на масле абрикосовой косточки. Капаете его в нос и масло черного тмина пьете. В Казахстан, да, отправляю. Друзья, еще такой момент по поводу, я не знаю, что там танзелит или нет, но подхватил какой-то вирус, выкарабкался, конечно, без лекарств, без всего, от этого вируса. И нос постоянно был заложен. Уже прям напрягало это, честно говоря. И разливал как-то. Это не советую никому, друзья. Это чисто мое наблюдение, мне так помогло. Разливал настойку корня аконита. И у меня вот так вот мокрые руки, вот эту марлю взял, через которую процеживал, они мокрые. И я беру прям и просто намазал ноздри. Все, насморк как рукой. Я просто, знаете, как ощущение гайморита, наверное, или как у меня в жизни такого не было. Вот тут вот все было забито. Я просто помазал ноздри и все. Настойка пчелиного прополиса полоскайте гланды. А вообще надо принимать корень кубышки, масло черного тмина на постоянку. У подростка герпес, если врожденный, то и на постоянной основе надо пить корень кубышки, настойку черного ореха, настойку молоча паласа, и все это параллельно с маслом черного тмина. Масло черного тмина при герпесе, оно чем хорошо? Оно, во-первых, повышает иммунитет, а во-вторых, вот я называю это разветвление, да? Оно, грубо говоря, держит развитие, вот это вот, которое там развивается, не возбуждаются вот эти вот, это зараза, и оно укрепляет иммунитет. И когда иммунитет укрепляется, выше вот этой вспышки заразы, да, там герпеса, что касаемо танзелита, у каждого вот эти вот свои червяки там в организме.
И вот насколько иммунитет укрепляется, как бы он не дает этому. Он есть этот вирус там, да, где-то в крови, но он настолько минимум, что ему не дает разгуляться иммунитет. Но масло черного тмина, друзья, надо пить на постоянке. Вот реально на постоянке надо таким людям пить, кто страдает там герпесом, танзелитом, кто дети постоянно болеют, на постоянке. Не надейтесь на то, что вот сейчас там месяц, полтора-два пропил, все, приучайте своих детей пить это постоянно. Постоянно. Антипаразитарный комплекс. Ну вот я принимаю масло тыквы. После еды каждый день прям открываю бутылку, глоток сделал. Масло тыквы. Семечки сырые тыквенные кушаю. Отлично. Отличное средство. Раз в год большая антипаразитарная программа, допустим, это антипаразитарная тройчатка, пижма, полыни, гвоздика. Пижмы 100 грамм, полыни 25 грамм, гвоздики 50 грамм. Все это перемалывается, смешивается в порошок и принимается в сухом виде, запивается водой. Сейчас я вам продемонстрирую антипаразитарную тройчатку. Хотя я ее уже неоднократно показывал, друзья. Вот видите, 3 пакетика, пижма, гвоздика и полынь посередине. Все это перемалывается и принимается. Можете просто полынь пить, принимать. Полынь, она очень... Чем вот тройчатка нравится, ее... Она во многой литературе написана. Чем вот тройчатка нравится? Тем, что она запускает внутренние органы многие. В желчном полип 8 мм. Можно ли избавиться? Спасибо. Можно. Для этого я делаю тройчатку от полипов из 3 корней. Это у меня она уже на отправку приготовлена. Я насыпаю в пакет и в бумажный, и вакуумирую. Это все дело для того, чтобы он не порвался. И у меня душа спокойна. Друзья, тройчатка от полипов из 3 корней. Здесь у меня корень барбариса, корень змеевика и корень репешка. Все это перемалываю. Отвар надо будет делать каждый день и принимать в течение дня данный отвар. 40 дней минимум. 40 дней минимум это принимается. Далее у нас своя тыква, своя семена. Надо подсушить или сначала и потом. Семена подсушить, но обязательно как бы не в духовке, ничего. Просто в естественных условиях. У девушки щитовидка вышла из строя. Настойка лопчатки белой принимается и настойка корня пиона. Настойка лопчатки белой принимается для нормализации щитовидной железы, хоть при повышенной функции, хоть при пониженной функции. А настойка корня пиона принимается для нервной системы. Что такое заболевание щитовидной железы, друзья? Это всегда посаженная нервная система. Это нервное истощение. В Одессу отправляете? Нет, в Одессу сейчас отправки нету. Спасибо за ответы, поделюсь эфиром. Спасибо вам большое. Горькая или нет? Ну, горьковатая, конечно, а как же вы хотели. Главное, друзья, масло черного тмина. Сейчас покажу. Вот смотрите. Видите, у меня вот оно какое. Масло черного тмина. Бывает оно еще прям с черным, когда я только выдавил, оно черное-черное, потом осадок выпадает. Я масло сливаю и этот самый, ну, масло как бы, вот оно в готовом виде. Но лучше всего, ну не все это понимают, лучше всего пить с осадком. Осадок масла черного тмина это самый цинус. Но опять же, осадок и масло само, оно должно быть сыродавленное, оно не должно быть старое.
Это раз. Во-вторых, если масло черного тмина просто черное, значит оно жареное. Я вот сколько вижу на полках магазинов масла черного тмина, друзья, маслом назвать это тяжело. Маслом назвать это практически невозможно. Я вот так вот вам скажу. Особенно такую гадость я даже и не пробовал. Слизь прозрачная с бронхов 2 года выходит, что посоветуете? Настойку восковой моли принимайте. Антипаразитарку обязательно пропейте. Камни в желчном, масло артишока. Ну, смотрите, сильные запоры, больше 10 дней не ходят в туалет, это, конечно же, уже идет интоксикация, это идет отравление организма, такого, да, принимать нельзя. Пропейте, значит, еще барсучий жир к восковой моли. И антипаразитарку включите. Там может у вас вообще еще и грибок какой-нибудь. Барсучий жир обязательно пропейте. Настойка лопчатки белой от щитовидки. Вот, так что по поводу запоров, смотрите, обязательно подвижность, если то есть человек в состоянии ходить, да, обязательно подвижность, без перегрузок, конечно, запустить, ну, чуть больше, чем обычно. Друзья, и когда человек там говорит, да, я ж работаю там в огороде, туда это и все прочее, все это ерунда, то, что вы работаете в огороде. Ходьба, правильная ходьба, понимаете, как минимум час в день, ни с каким огородом с вашим не сравнится. То, что вы работаете в огороде, это вы переживаете там за свои растения, чаще всего получаете какое-то душевное наслаждение, какое-то получаете какой-то дофамин, да, у вас там в гормонах вырабатывается. Но никоим образом не остальные все гормоны, не остальное все, весь процесс, который способен вырабатываться при ходьбе, при обычной нормальной ходьбе, да, то есть сейчас, наверное, может, видели, где-то там люди с палками ходят, я-то постоянно в курортных городах живу, получается так, и вижу людей постоянно с этими скандинавскими палками, скандинавская ходьба называется. Вот, пожалуйста, тоже берите в руки палки и погнали. Это что касаемо запоров. Масло тыквы. Масло тыквы принимайте от запоров по столовой ложке каждые 3 часа на начальном этапе. И ягоды жостера тоже надо включить как бы в свой рацион. Ягоды жостера тоже надо как бы включить в свой рацион. Антипаразитарку пил, разные комплексы. Ну, это, если хотите, записывайтесь на консультацию, будем как бы разбирать вас конкретно, а так пользуйтесь как бы что есть. Я вам сказал, что надо. И как надо на самом деле как бы разбираться, что у вас за слизь и все прочее. Как бы в общих моментах я вам сказал, если нормальная настойка восковой моли, она должна вам помочь. Как бы. Понимаете, мы не учитываем такие моменты, а курите ли вы. А курите ли вы? Ко мне приходит вот человек и покупает там настойку восковой моли с вот такими вытаращенными глазами и говорит, а можно что-нибудь для легких, а то там черные пятна там нашли и все прочее. Ну, можно, да. Вот, нате, пейте, настойка восковая моля, нате, пейте, исландский мох, нате, пейте, там, барсучий жир, принимайте мед этого, вылетел из головы, короче, нате, пейте мед,
ешьте. Понимаете? А выхожу на улицу, смотрю, этот человек с сигаретой стоит. Для чего все это, скажите? Вы для чего берете эту продукцию? Зачем вы покупаете эту продукцию? Оставьте эту продукцию тем людям, которые дорожат и следят за своим здоровьем, которые купят и не курит, и она ему поможет, понимаете? А вы курите, вы просто тратите время зря, принимая что-то для лечения легких. С врачом консультируйтесь, можно или нельзя. Слизь пошла после гриппа, инфекция в глубине бронхов. Ну, настойку восковой моли ни в коем случае не прекращайте пить, даже если видимого результата нету. Даже если видимого результата нету, ни в коем случае не прекращайте пить настойку восковой моли. Пейте ее постоянно. По поводу инфекции, барсучий жир включайте в свой рацион барсучий жир. Барсучий жир тем хорош, что он еще выводит инфекцию с организма. От вздутия живота что делать? Пижму принимаете. Вот поели одну-две бусинки пижмы, рассасывайте после еды. Отличное средство. Пожалуйста, пожалуйста. Можете масло тыквы принимать по чайной ложке после еды от вздутия живота, для того, чтобы желчь нормально выделялась. Можете масло полыни, можете масло этого самого артишока. Вот у ребенка 4 года. Что вы там, бедный ваш ребенок? Кто вы мумиё хотите его напихать? Теперь у него запоры оказываются. Ну, сходите вы к врачу с этим ребенком. 4 года. Вы что дитя-то мучаете? Меньше булочками его всякими, да пирожками надо кормить, чтобы у него запоров не было. И больше гулять на улице. Это два самых элементарных способа. Сейчас только и смотришь, идут мамашки молодые с колясками, и полная коляска булок до хлеба, понимаете? И дети этим всем питаются. В Луганске есть отправка. А потом можно то ребенку, что можно то. Но 4 года ребенку, это организм еще идеальный, понимаете? Зачем его гробить, зачем его мучить? А есть же такие еще индивидуумы, начинают своих детей этой сеной, крушиной поить, что вообще делать нельзя, потому что это микрофлору всю вымывает и убивает. Поэтому, друзья, с детьми поаккуратнее. Не надо их пичкать всем, что в голову, что вы посчитали нужным. Ну и также, конечно, масло тыквы детям можно и нужно даже. Вообще, как бы, как запор, обязательно активность физическая. И такой в довольно-таки серьезной медицинской литературе по народным средствам там написано, что каждый час по столовой ложке воды надо принимать. То есть каждый час по столовой ложке воды вы принимаете при запоре. Тоже считается как отличное средство. Друзья, давайте постучите все 42 человека по экрану. Давайте поднимем актив, чтобы было более интересно
Да, в Польшу отправляю, в Харьков нет, не отправлял еще ни разу. Стучите, спасибо. Стучите, делитесь, задавайте вопросами. Давайте, как бы не так много времени осталось на прямую трансляцию, поэтому поехали. Далее, что еще по запорам нужно? Давайте сейчас вернусь к своим талмутам. Вот, что касается детей, да, запор возникает в процессе нарушения вскармливания ребенком. Здравствуйте, когда желание есть, тогда я выхожу. У меня нету такого, что там я в этих прямых эфирах сижу там и все прочее. Потому что в принципе, вот сейчас, если 100 зрителей наберется, 100 зрителей наберется, это реально набрать вот 34 человека в эфире, каждый, если будет стучать по экрану, то я завтра вечером, часика 18 могу выйти в эфир. А если сейчас 100 человек не наберется, то в принципе вот так вот, как меня не было здесь месяц, так вот почистить лимфу отличный способ сок грейпфрута. Вы садитесь на диету, то есть исключаете мясо, исключаете хлеб, исключаете сахар и садитесь там на овощи, фрукты, давите сок грейпфрута и принимаете сок грейпфрута. И обязательно ходите в баньку, паритесь, для того, чтобы лимфа была прогретая, отток шел, для того, чтобы через кожу выходили яды, через кожу очищается лимфа и кровь. И вот так вот. Гуля, не надо винить во всем сноху свою. Причем тут она питается, и дети желтуха. Это вообще абсолютно все разные вещи. От туберкулеза легких настойка восковой моли. И принимайте грейпфрут. Натощак грейпфрут очень тяжело принимать. Лучше, если вы покушаете там кашу гречки, допустим, какой-нибудь, или еще что-то, либо в этом кашу, да, допустим, рис можно покушать. Рис, он будет как бы изнутри в себя тянуть это все яды. Вот, и поэтому сок грейпфрута, в принципе, неважно, когда вы его будете пить, там, натощак или не натощак, когда вы исключили мясо, когда вы исключили хлеб, когда вы исключили сахар, у вас организм работает идеально, у вас ЖКТ работает идеально. Принимаете сок грейпфрута по стаканчику утром, в обед и вечером. На следующий день уже по 2 стаканчика. Обязательно баня должна быть. Обязательно с веничком, чтобы все разогреть, все прогнать. Ну и недельку, если вот выдержите, то лимфа будет идеальна, ну и само собой кровь. К касторовому маслу никак не отношусь. Кость болит. Какая кость болит? Как относишься к мухомору, микродозинг? Ну, я не знаю, не пробовал, как бы, с кем общался. Ну, как бы, люди это делают неправильно. Чаще всего
люди воспринимают там вот это вот микродозинг и все прочее, это как слезть с одной страстной привычки, да, перейти на другую. И чаще всего человек, который страдает запоями алкогольными, он думает, что если сейчас он начнет там принимать мухомор, у него все в жизни наладится. А на самом деле мухомор это другая энергетика, и человек на самом деле просто потом еще хуже себе делает, если тот же мухомор его не принимает, потому что грибы это мощная другая энергетика, они как бы они решают, как бы, когда ты принимаешь там микродозинг, примут они тебя, не примут, что-то подскажут, что-то не подскажут, но это отдельные вообще как бы темы, и я думаю, не в этих кругах обсуждаем, а в закрытом канале у меня. Скажите, от бессонницы что делать? От бессонницы корень пиона можете на ночь пить, можете отвар делать, можете настойку делать. Это самое отличное средство. Осиновый кол берете, под подушку ложите и спать ложитесь. Тоже от бессонницы очень хорошо помогает. Добрый день. Как почистить организм? От чего хотелось бы понимать, от чего вы хотите почистить организм? Вот это самый главный и самый важный вопрос. Есть антипаразитарная очистка, есть от каловых камней, есть от камней, понимаете? То есть от всего такого не бывает. По поводу чистки я записываю, веду, выкладываю лекции, они у меня все в ютубе есть. Эхинокок лечится травами. Вы знаете, надо корень кубышки принимать. Надо настойку черного ореха принимать. Надо сахар, алкоголь обязательно исключить. Кофе тоже обязательно исключить. И так, и масло черного тмина на постоянке пить. Пишите по-русски, вообще не пойму, чего там. Медовик травник я в ютубе. Не травник медовик, а медовик травник. Где травник медовик, там мало этих подписчиков. И мало, подписывайтесь везде, как бы. А там, где больше 10 тысяч уже подписчиков, вот там можно убрать атомикоз. Я не знаю, что такое атомикоз. Поэтому, когда вы скажете, что болит то-то, то-то, чувствуется так-то, так-то там, тогда будет понятнее. Добрый день. Что делать, если перегиб желчи, плохо работает кишечник? Постоянно принимать что-то желчегонное. Начиная либо 2 бусинки пижмы в обед после еды рассасывать. Она протолкнет протоки. По чайной ложке масла тыквы после еды принимать. То есть постоянно что-то желчегонное. Даже можете по дольке лимона разжевывать и проглатывать. Лимон тоже этот самый, стимулирует выработку желчи. От щитовидки настойка лопчатки белая, от нервной системы настойка корня пиона. Грибок в ушах, корень кубышки внутрь обязательно принимайте. И корень кубышки внутрь принимайте. И посыпайте, сделайте порошок из коры дуба. Перемолотая кора дуба в порошок должна быть. Мажете любым маслом, в идеале, если это будет масло полыни, там масло черного тмина, какое-нибудь такое лечебное масло. Мажете маслом этот грибок и прям посыпаете сверху масла вот этот порошок коры дуба. Неважно какая миома, кедровая живица на кедровом масле. Чем размягчить камни, чтобы мягко вышли?
Масло артишока. Как принимать? Вы найдите эту настойку, и там будет инструкция, как принимать. Но вы со второго раза только запомнили, что вам принимать. 10 раз вам повторить, как принимать, по итогу вы забудете. Смотря какая настойка. Если у меня настойки, вот как я их делаю, они принимаются по одному, понимаете? То, что вы найдете, я не знаю, какой там процент чего будет, и, соответственно, прием будет другой. Шум в ушах, гул в ушах. Друзья, это сосуды. Это сосуды, и первым делом, что надо сделать, это обратить обязательно на свое питание внимание. Обращайте внимание на свое питание. Избавляйтесь от тяжелой пищи, избавляйтесь от алкоголя. Начинаете принимать настойку на личинках восковой моли. Она отлично очищает сосуды. Начинаете принимать масло абрикосовой косточки. Отлично очищает и укрепляет сосуды. И со временем у вас шум пройдет. И, как говорится, еще на десерт берете отвар диаскореи, варите его, и в зеленый чай этот отвар заливаете. И данный зеленый чай пьете. Сосуды будут идеальные. Ну и шум, соответственно, пройдет. То есть, вот, грубо говоря, вот таким вот комплексом надо к делу подходить, потому что, ну, шум в ушах это уже предконечная такая остановка по сосудам, чтобы вы понимали. Шум в ушах, нос заложен постоянно. Имейте в виду, как бы, сколько людей сейчас вот это на каплях, все на каплях, и не хотят даже вообще ничего делать, ничего не предпринимать с собой. Проще и лучше на каплях находиться, чем этот самый что-то сделать. Я всегда, друзья, говорю, что травы это как религия, понимаете, когда вы обращаетесь к травам, и когда люди начинают в чем-то сомневаться, то лучше вообще не обращайтесь. Это раз. А во-вторых, если уж начали там травами лечиться, то будьте уверены до конца, что поможет, и вам поможет. Люди ж ходят, рвут там травы, заваривают, или там просто покупают и пьют, и ходят. Мне что-то помогает. А может это помогает, там трава. Но что-то для чего-то помогает. Как только человек засомневается, эти травы могут забрать еще больше в обратную сторону, понимаете? Это надо всегда учитывать. Варикозное расширение пищевода. Настойку конского каштана принимайте. И масло полыни. Настойка конского каштана и масло полыни принимайте. Ну что, друзья, все с вопросами. Поэтому я сказал, к травам надо относиться бережно. Жечь травы ни в коем случае нельзя. Я не знаю, что такое базидовая болезнь. Плюс экзофтальм. Это что-то космическое для меня. Травы жечь нельзя, да, то есть полынь можно там пожечь, можно сагандаля жечь, там помещение очищать, энергетические свое пространство очищать, как бы, и все прочее. Но просто сжигать травы, их нельзя ни в коем случае. То есть, если вы не знаете, куда их деть, просто пойдите и развейте их на ветру, там,
и все прочее, как бы, ну, ни в коем случае не жгите. Я же говорю, тут отношение особо у трав. Для желудка что принимать? Для желудка календула, тысячелистник, ромашка. Для желудка бессмертник, отличное средство. Масло тыквы для желудка, полынь для желудка. То есть, ну, надо понимать, что с желудком. От папиллом корень кубышки, хорошее средство. Бальзам противовирусный я делаю, там как бы очень много. От шума еще к этому всему настойка восковой моли. Да я понял, что повышенная функция щитовидной железы, так бы и написали бы. Настойку лопчатки белой, дурнишник принимаете. Существует много споров. Лопчатку белую при повышенной функции щитовидной железы нельзя. А на самом деле, друзья, лопчатка белая, она стабилизирует функцию щитовидной железы. Настойка на личинках восковой моли. Настойка лопчатки белой, она стабилизирует функцию щитовидной железы, поэтому можно принимать, и дурнишник в таком случае еще принимается. Пульс ускоряет лопчатка белая. Ну попробуйте. Попробуйте, навряд ли она ускорит пульс. Просто смотрите, настойка спиртовая. Вообще настойка для лечения щитовидной железы, настойка лопчатки белой, она должна быть обязательно спиртовая. Если вы там по каким-то причинам, там у вас на спирт, аллергия или еще что-то в этом роде, то вы на 50 мл кипятка, там чайную ложку настойки лопчатки белой и начинаете принимать, да. Если вы примете ее в чистом виде, допустим, да, то за счет спирта возможно, что пульс будет повышен. Понимаете? Но опять же, это ненадолго, это какая-то фаза. А так вообще, как бы, настойка лопчатки белая, она чуть-чуть снижает давление. За счет того, что давление чуть снижается, возможно, что пульс будет повышен. При воспалении тройничного нерва можете прикладывать компрессы, настойка пчелиного подмора, совмещая их с натиранием пихтовым маслом. И само собой обязательно растяжечку делайте, обязательно зарядочку делайте. От камней в почках вообще идеальное средство — это масло артишока. Очень хорошо помогает от камней в почках. Морена красильная тоже можете от почек пропить. Фиброз печени, вторая стадия, что принимать? Масло артишока, конечно же. Масло артишока принимайте при фиброзе печени. И дурнишник. Настойка лопчатки белой и дурнишник. Дурнишник можно заваривать и пить. Из дурнишника можно сделать настойку. От жирового гепатоза, друзья, при любых болезнях печени принимается масло артишока. Масло артишока, друзья, отличное средство. Первые 2 месяца принимается по 3 капли. Месяц перерыв, последующие 2 месяца принимается по чайной ложке.